Мои лесные штаны пострадали от капли отбеливателя, и теперь на них не самый удачный узор. Вместо грусти время для креатива. Я давно хотела попробовать тай-дай и впервые буду пробовать технику обратного тай-дай с отбеливателем. Где-то на просторах видела, что именно таким способом завязывали штаны, и медленно, но уверенно обматываю нитками по всей поверхности штанины. Надеюсь, узоры получатся суперские, потому что занятие оказалось очень нудным, но мне помогает, как всегда, Марли. В этот раз только своим присутствием, но было не так скучно. Приходилось постоянно отгонять. Когда закончили, получилось вот это, такое. Ну такое. А дальше просто разбавила гель водой и погрузила в раствор. А что вышло, смотрите в следующем видео. Будет сюрприз.